Всем привет, с вами Мистер Вулф и... Ну и топ-вип-вип. Да. Сегодня мы, короче, собрались, так сказать. Торжественное событие. Да. Сразу посмотрите, сколько у нас голдишки. Какой сейчас ивент проходит. Да, какие правда. сундучки. Да. Ну и, правда, в чем беда, мы снимаем это не на 9 мая, а на 8 мая. Печаль. Вообще, я где-то слышал то, что вот... Ну, День Победы был 8-го, а вот уже полностью 9-го. Да, да. А так, по идее, 8-го. Так, ну, почему бы и нет? Так, дай-ка я тоже буду смотреть. А что ты ушел? А я ничего не ушел. Ну, Это ты от меня отполз. так, вот они, наши прелестные Давай, штучки. 25. И потом еще, если И что, послем закупим. еще докупим единички. Да. Вот они прекрасные пришли. Ой, случайно. Контейнеры. Ну что? Давай я первый открою. Не, я тебя знаю. Какая? Знаю я твою удачу. Ну. Тебе что-нибудь выпало сейчас. Я же говорил, выпадет. С первого сундука просто танк! Офигеть! Мне выпали бустеры сейчас. Да. Дай второй открой. Что за Закрыли бы. Мне просто все Три трясет. эти выпали. Кстати, 4 штучки. Просто мы сейчас Офигеть. первого сундука. Не, уже Фортуну по жизни. первого сундука. Капец. Фу. Меня до сих пор трясет. Жалко, это не мой аккаунт. Я уже уж подумала. обрадовался. Я тоже такой. Да ё-моё. Давай я открываю. Не. Там звук каких монеток, по сути, должен быть. Не, это когда, А это когда, если уже есть повторка. там. Это повторка, да. Дай-ка. Это просто так офигенно. С первого сундука ты 34 проблемы. Офигеть. Вы понимаете, как нам сейчас повезло? Мне. Да, это его аккаунт. Может, мне его продаст? Ты что захотел? У него там десяточки есть. Одна. Кромвель Б. Кромвель Б. Нафиг там, да? Читать не вредно. Я хочу, чтобы нам попался Рудый. Ну, это вообще будет, это жестко. Прикинь, 2 танка Опа, выпадет. блин. А зачем? Я хочу интригу соблюдать. Интрига. Фиговая интрига. Да. Блин, сколько у нас сундуков уже осталось? 8 штук. Да, я. Если что-то, кто ничего не понял, мы по очереди открываем. Давай, Руду. Пожалуйста. Тише, тише. Руды. А спасибо, Огромные. я же говорил, я выбью Рудова. Офигеть, это же имбища. А сколько 122 С? Капец. прикинь, Не, ещё прикинь, я выпадет. сейчас из 2. Фиг там. Прикинь, на последнем сундуке. Просто. Два этих танка. О, Осталось только кроме Б, и все будет мой инфаркт слава. Я уж испугался. Ага. Точнее, обрадовался. Моя, ну А ладно. ну вообще-то я. Давай. Так что дам. Но у нас голдишка есть. И 2 премиум танка. 1 ты, 1 я выбил. Да, так будет выгоднее, потому что... Вот если покупать тут... Да, и тут даже дороже будет. Тут будет 5 за 1250, а тут будет 6. Я думаю, наши подписчики не тупые. А вот они. Подожди. Пацаны, я выбил Рудова.
Офигеть. А прикинь, еще руды выпадет, и мы еще открываем. Покупайте сундуки, не Мечтать бойтесь не время. задонатить. 700 рублей. И вот такая вот радость. Ну, это шок, это не радость, это шок. Ехать! Сколько у тебя там? Блин. Что это такое? Это бусеры свободки. Ах ты, нифига себе. Давай открывать эти. Подожди. Обамная ты личность. Чего? Да, дед, ты кто? Давай, ты первый, я второй. По стандарту JP. Я уже, знаешь, такой. Так, давай хотя бы танчик. Надо Кромвеля, либо Су-122С. Ну, Я тебя либо Рудова Иса. вывел. Вот этому я радуюсь. Да, это жестко. Блин, осталось 2 или 1 сундук, или сколько там, я уже 2. не видел. Блин, давай танк. Последний. Давай мой последний раз. Аллах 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 Ямаха. Как там говорилось? Не знаю. Амалаха. Нет, это там. Короче. Аллах Акбар. Короче, абракадабра. Абракадабра, Кромвель. Я молодец! Стоп, а мне не начислили. А с какого припугу? Стоп. Не понял я что-то. А где это? А где халда? 1 200 000. 1 300 000? Я молодец. Погоди, давай еще. У тебя же хватает голды на 500? Не хватает. Должно хватать. Погоди, Нет, давай а там зайдем в только магазин. 2 можно. Давай в 2. магазин. Там можно было только 2 купить. Ну, по 3 штуки, а теперь, может, еще остается. Нет, видишь. Давай хотя бы не единичный. хватает. Даже нет, и не Салатара. хватает. Давай тогда вот это вот. А что это? Ну, Нет, Салатара мне это интересно. контейнер. Ну, там одну хотя бы. 1250. Блин, можешь что-нибудь продать. Ну, короче, Всё. Дим, 2 танка, 3 танка считай. Я Это выбил, руды! я выбил. Я знаю, это просто бомба! Вот они. Дай-ка посмотрю на танчик, который я выбил. Вот это просто прелесть! И теперь на кота. Я теперь и богатый Буратино? А если у тебя еще новый телефон появляется, у тебя же Google аккаунт есть? Да. Ну, и все тогда. Просто бомба. Я вот с самого начала дня тебе говорил, блин, хоть бы руды. И он выпал. Вот это просто. Причем я открыл, и он выпал. Да. На каком сундуке? На 6 или на каком? Да я нет, не на 6. Там уже ближе к концу было. Ну там да, там так было приблизительно. Ну суть в том, то, что он выпал. Это жесть. Да. Я пока из PS выйду. Выключу PS. Видишь, Да, что если что, это? я играл в PS-ку. Да. На танке какого левела? Правильно, 9. Ладно? Он обманул. Правильно, 7 уровень. Он обманул. Да, на 3 уровне. Ну это правда. На 3-м. На 4-м. На 3-м и на 4-м, да. И на 8-м. Мешать не время. Ну ладно, на 7-м я сыграл уже. На 6-м. На 7-м я сказал. Так, ладно, какой... Ну если по-твоему КВ-2 это 7-й, ну Да, я молодец. Как тут выключить? наверх. Что, самому Смотай наверх. смотал? И влево, вправо. Вправо. Право или влево? Вправо. Это? Крестик. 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 Ура. Я тебе вывел Рудова. И еще одного победного. Да, это же. Кто из нас более везучий? Ну, Почему тогда мне в крите не падает всякие... Ну так это я даже что-то я. С первого сундука выпал победный. Жесть. Ну не с первого. Да, с первого И точно. без первого выпал. Да. Я уже просто. Это шок. Это просто шок. Если что, он играет на детской дудочке. Так, ну давайте тогда так сделаем. Мы... Сыграем боёк?
Нет, мы сыграем боёк, но без записи. И я покажу результаты, как он фармит, там все такое. Ну. Что я могу сказать о победном? То, что, ну, он очень сильно похож на обычного Т-34-85. А вот Т-34-85 Руды, вот, вот как Т-34-85, но просто чуть ли не в 2 раза выше скорострельность, ну и доход такой, средний.